Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни мы поговорим с интересным и даже уникальным человеком, чемпионом мира по плаванию среди сурдоолимпийцев Виталием Аботиным. Здравствуйте, Виталий. Здравствуйте. Волнуетесь, честно? Немножко. Немножко? Чуть-чуть. А волнение вообще присуще вам в жизни? Да, постоянно. Постоянно? Такой большой дядька, на вид не скажешь. А когда волнуетесь? Вот в основном перед стартом, но последние годы уже я понимаю, что уже начинаю сдавать потихоньку. Раньше как-то все равно было, выходил и все, и плыл как бы. А сейчас уже начинаю задумываться, сколько лет прошло, сколько стартов было, там, через что проходил, там, эмоции, там, и выиграл, и проиграл, и все это вместе на голову так наваливает, и я сижу так думаю, нервничаю, как бы. Ну, как проплыву, так успокоюсь. А как себя успокаиваете? Есть какой-то, не знаю, способ? Я просто сам себе говорю, ничего страшного в этом нет. И все, и как-то потихоньку это все уходит, как бы. Виталий Аботин родился 22 мая 1992 года в городе Большой Камень. В 7-летнем возрасте пошел в секцию плавания в местном дворце спорта. В 9 классе вошел в сборную команду Приморского края и переехал во Владивосток, где окончил училище Олимпийского резерва и поступил в школу культуры, искусства и спорта ДВФУ. В 2016 году окончил магистратуру по направлению физическая культура по профилю медицинское и фармакологическое обеспечение спорта высших достижений. В 2011 году участвовал в чемпионате мира по плаванию среди спортсменов с нарушением слуха, проходившем в Португалии, где выиграл 2 золотые и 1 серебряную медаль, и по итогам чемпионата получил звание заслуженного мастера спорта. В 2012 году на чемпионате России по плаванию среди спортсменов с нарушением слуха завоевал 6 золотых, 2 серебряных и 2 бронзовых медали, благодаря чему Приморский край, представленный одним человеком, стал 3-м в общекомандном зачете. На следующем чемпионате России, участвуя в 6 видах программы, он выиграл 6 золотых медалей. В 2013 году на 22-х Сурдоолимпийских летних играх в Софии стал рекордсменом по количеству наград, взяв 7 золотых и 2 серебряных медали. Многократный победитель чемпионатов России и мира по плаванию среди спортсменов-инвалидов по слуху. 12-кратный чемпион Сурдоолимпийских игр. А вы своих соперников знаете, изучаете вот этот, смотрите, как они плавают, их технику, какие-то их привычки? Ну, раньше, да. У меня в основном соперники были моего года. Моего года, на год младше, на год старше, как бы. А если по последним соревнованиям смотреть, то я вообще самый последний остался. Ну, там, А сколько вам лет? 30. Ну, японец остался. Ну да, мы с тренером следили, когда у нас первая сурдоолимпиада была. Мы смотрели, кто на что гораздо, как бы, где нужно заострять внимание, где можно чуть подотдохнуть, как бы, чтобы восстановиться. Виталий, а вот если, как я всегда говорю, прикрыть глаза и вспомнить детство, что очень ярко, очень выпукло помнится из детства? Дворовая жизнь. А какая она была? Да, веселая. Там, каждый вечер. У нас получилось так, что я с друзьями с одного двора и в одном бассейне, и в одной школе, и только университетские годы разошлись. Я пошел в ДВФУ, а у меня остальные все ребята в МГУ, как бы. Все по мореходке, а я дальше по спорту. Ну, Виталий Аботин какой был в детстве? Послушный, уличный, ершистый? Послушный. Послушный? Мама, отпусти меня. Ну ладно, иди, как бы. А если я мама не послушный, как бы. Послушный был? Ну, не дерзил, не там наперекор не шел, как бы. Вот. Все вот, как сказали, так и делал. А у вас семья большая? Кто еще есть? Сестра родная есть. Старше, младше? Старше. Насколько? На 4 года. Дрались? Да. За место под солнцем было. Ну и кто побеждал? Да как сказать? Она, наверное, старше была. Хотелось сказать на автомате дружба, но как-то приходили всегда к общему мнению. Ну, бывало, не сходились, как бы, вот. Потом кто-то из родителей приходит домой, и мы начинаем это, вот. А она то, а брат это, как бы, и все. И потом только начинали понимать. У меня была ситуация, она вот очень хорошо мне запомнилась. Мы очень не любили выносить из дома мусор. Все дети не любят, как бы, это. Ну и мама взяла, нарисовала табличку. Там график это... Нет, не график, а кто больше вынесет за месяц, тот получит это главный приз. Как бы. Какой приз, никто не знал, но было интересно. И получилось так, что у меня и у сестры было
поровну. Осталась последняя клетка. Кто ее заполнит, как бы. Я домой прибегаю, все сразу хватаю. Мама такая говорит, ты сестру любишь? Я, ну да. Ну, дай ей шанс, как бы. Ну, я положил, она потом это схватила, убежала, такая счастливая, возвращается. Я смотрю на нее и понимаю то, что, ну это родной человек, как бы. Вот, какая мама молодец. Да, вот. Какой педагогический ход. Ну, вот она всю жизнь запомнилась. Угу. Виталий, такой вопрос задам. А когда вы поняли, что вы не слышите? Вот осознанно поняли, что вы маленько не такой, как другие дети? В детстве? Ну, примерно сколько вам лет было? 5, 6, 7. Вот это самое начало время, когда с Большого Камня приезжали в Владивосток, детский сад для детей, которые не слышат. А вы в Большом Камне жили? Да, я там родился. Постоянно мотались туда-сюда, пытались понять причину. Еще в Санкт-Петербург летали, хотели все это вылечить. Там потом просто поняли, что это генетика, и оно как бы не лечится. А дети народ же жестокие достаточно. Было, что вас как-то пытались и дразнить, и обижать вот именно на этой почве? Ну, в детстве, в бассейне, в школе было, но не чересчур. Как бы дети дразнили, но понимали то, что зачем много. Бывало, там за рамки приличия переходило, как бы, но я только с возрастом начал понимать, что это дети, и все, вот это, от этого никуда не Ну, деться. честно, были моменты до слез, до драки, до кулаков, да. до каких-то... Приходилось проходить через это. А вообще, как плавание пришло в вашу жизнь? Ну, жил мальчишка в Большом Камне, ездил в детский сад, Владивосток, ходил в школу, ну и вдруг... Да, элементарно. Летом из моря не вылазил. Мог прям до посинения весь день как бы сидеть там. А у меня старшая сестра, она уже пошла в бассейн. Как-то пришел на соревнования. Ну, она выступает, и я думаю, ну, маме говорю, а смысл мне ждать сентябрь, зиму и весну, если я могу круглый год купаться в бассейне, как бы это. Ну, все, мы идем в бассейн, я говорю, ну, я буду купаться только, я не буду заниматься. Она говорит, нет, будешь заниматься. И все, и я вот прям до сих пор это помню. Иду за руку, мама там выше меня. Как Ты бы. смотришь, да? Это все, ты будешь тренироваться, как бы. Но я не сразу пошел в спортивную группу. Сначала же абонементная группа, начальная, как бы там она идет там полгода обычно. Я 1,5 года в ней там проплавал, прокупался, потом успокоился, понял, что можно уже на уровень выше переходить. И перешел к другому тренеру. Вот, и с тех пор уже начал более активно плавать. А когда вы поняли, что у вас получается чуть-чуть лучше, чем у других, когда какой-то первый вот успех, первое что-то? Чуть-чуть лучше, чем у других, я бы не сказал. У нас было то время, когда ребята были все на одном уровне. Меня немного осенило то, что они же все здоровые, а я почему-то даже и со слухом своим хорошо справляюсь, в принципе. И это мне никак не мешает быть наравне с ними. Где-то я их даже обгонял, как бы бывало такое. И на разные соревнования, там, допустим, краевые соревнования школьников, дальневосточные соревнования, там, зональные, как бы, вот на них уезжали. Я вполне успешно занимал там, ну, 3-е, 2-е, 1-е место, как бы. И я тогда понял то, что слух вообще никак не мешал мне. Мне кажется, как-то... Ну, там под водой все равно ничего не слышно. А как команда «Старт» в вашем случае? У нас на соревнованиях лампочка мигает. Судья подает сигнал по руке, мы встаем, потом отводит руку, мы нагинаемся, и под тумбочками идет такая светодиодная лента. Ее нажимает, она вспыхивает, и мы прыгаем. Ну, на зональных соревнованиях, на обычных по здоровым ребятам, я, в принципе, старт тоже слышал. Ну, хотя, в принципе, меня в то время уже знали. Я к судье подходил, говорю, можете там подкрутить, погромче сделать, как бы. Он говорит, да нет проблем. А вообще спорт – это труд, и достаточно тяжелый труд. Вот из чего этот труд состоит? Как проходит ваш день обычный, перед соревнованиями, там совсем другая, наверное, модель жизни? Ну, если перед стартами важными, то нас приглашают на сборы. Где-то месяца 2-2,5, разъезжаем по городам, там 3 недели в одном месте. Вы член сборной России? Да. Среди плохо сурдоолимпийцев, да. Сурдоолимпийцев. Да. 3 недели в одном месте, 3 недели в другом. Ну, утром проснулись. Бывает кормят, бывает не кормят. К 7 утра на воду. 2 часа плаваем. Потом в зал. Час. А в зале что делаете? Общеразвивающие упражнения, общефизические, специальные координационные упражнения. Силовая выносливость, там, общая выносливость. Да, в принципе, весь спектр можно взять упражнений. Там. Потом небольшой отдых, обед, опять отдых. И вечерняя тренировка также 2 часа.
Ну, возможно, золото, по желанию у кого как уже. И так изо дня в день? Так изо дня в день. А если период, когда нет соревнований в ближайшем будущем, все равно каждый день тренировка? Нет. Нет? Нет смысла гонять спортсмена, если в ближайшее время у него ничего не будет, потому что пик физической нагрузки, его готовности очень тяжело удержать. Сколько у вас медалей? Вообще, счет знаете? Не знаю. Да ладно. Вообще не знаю, серьезно. Может быть, за 400. За 400? У меня очень много, правда. А где вы их храните? Ой, сначала я хранил дома. У родителей, когда жил, у меня в комнате они висели на полке. Я красиво их заставил, там еще сверху кубками закрепил, как бы. А потом, когда они начали прям лететь вот так вот пачками, у папы был чемодан. Я не знаю, откуда он из Советского Союза такой, как бы черный такой, и надо было нажать еще здесь вот кнопки. Похоже на кожу, но вот такая вот. Дипломат раньше называли. Да. Дипломаты, да. Вот все грамоты, дипломы, там, медали, все туда скидывал, как бы. Потом переехал в город, в городе, в квартире тоже у меня как бы то в одном месте, то в другом. Потом бабушке начал отдавать. Но есть медали самые дорогие. Вот вы их никогда никому не отдадите, они всегда с вами, где бы вы ни были, и на видном месте. Ну, это самая первая медаль. 3 место. Сколько у меня? 7 лет было. 3 место в Большом камне? Да. По-моему, городские соревнования были, я даже не помню. Я был на 3 месте, а 2 и 1 разделили 2 близнеца, друзья моего детства. Она дорогая, она с вами всегда, эта медаль? Да, вот дома висит как бы. И 200 комплект на 2017 год Сурдоолимпиада. Ну там, это была 2-я Олимпиада в моей жизни, она была очень эмоционально тяжелая. А в чем была ее тяжесть? Ну, во-первых, на 1-й Олимпиаде я не знал, что такое в принципе Олимпиада. Масштаб, как бы, серьезность мероприятия. Я просто приходил, выступал, успешно выступил. А когда приехал на 2-ю, я уже понимал, что такое Олимпиада и насколько это все серьезно. И то есть нужно представлять страну на соревнованиях. И там был такой один момент, недопоняли, как бы, можно сказать, с руководством. Получилось так, что в первый день я рассчитывал на одну дистанцию, а меня поставили на другую. И на 2-й дистанции я просто как бы медаль не взял, но это не то. Во 2-й день у меня дистанция 400 комплекс. Я где-то метров 390, наверное, выигрываю. А я дышал-то на правую сторону, а слева японец меня догонял. А я его вообще не видел. Этот раз приплываю, понимаю то, что у меня касание выиграл. Вот это вот чувство, когда всю дистанцию идешь первый, стараешься, выкладываешься, работаешь, а потом выигрываю касание, и все. И я вот очень сильно сдался в тот момент. И со 2-го по 7-й день я вот в таком вот, в очень тяжелом состоянии. Психологически? Психологически, да. Подавлен был? Да, подавленный, такой вот поникший, разрушенный. Но при этом я выступал на других дистанциях, эстафеты, как бы старался собраться. Потом тренер мне сказал, случилось это, что ты так, проигрывать тоже нужно уметь. Правильно. Думаю, вот это, красиво и правильно сказано. Правильно, абсолютно. И все, и на последний день, 200 комплект, на фоне всех вот этих нервных стрессов я выиграл 200 комплекс. И вот эта медалька, она как бы напоминает о тех переживаниях, которые я прошел, и у меня получилось выиграть эту дистанцию. А вообще проигрывать тяжело психологически? Знаете, скажу честно, проигрывать иногда даже приятно. Это странно звучит. На самом деле, проиграл дистанцию, занял там 2-е место. Но я честно, душевно рад за человека, который приплыл первый. Я ему руку пожму, обниму, слова благодарности скажу. Спасибо за соперничество, мне очень понравилось. Так что я больше радуюсь за соперника, чем злюсь. Смысл злиться? Значит, он больше работал. Давайте маленько, не стесняясь, перечислите ваши титулы. Вы чемпион мира. Пальцем хватит? Да я не знаю. Давайте попробуем, честно. Если очень скромно, я выиграл все. Очень скромно я выиграл все. Да. От Большого камня до чемпионата мира, до Олимпийских игр. Да. И параллельно мне еще нравится ездить на обычный чемпионат России, по обычным спортсменам, там тоже такая атмосфера хорошая, меня она прямо заряжает, там прямо хочется находиться. А вы помните свои чувства, когда вы стояли на пьедестале почета, и вы понимали, что Виталик, я чемпион мира? Мне это тяжело было осознавать. До слез, до таких эмоций как-то не доходило. У меня было облегчение, наконец-то сборы прошли,
какой-то старт прошел, как бы, и вот я стою, у меня внутри все горит из-за того, что дистанция прошла, как бы я еще не восстановился, там, стою, дышу, как бы. Ну хорошо, первые эмоции, а потом, когда заходишь в номер в гостиничный, смотришь на себя в зеркало и говоришь: пацан, а ты чемпион. Да, вот такое тогда уже есть такое. Захожу в гостиницу, скидываю рюкзак, с рюкзака достаю медальку. Молодец. Молодец. Могешь, как бы. А вы хороший сын, как вы думаете? Ну, я старался отца не разочаровывать, как бы. Я не знаю, наверное, да. А может быть и нет. Ну, вы сегодня взрослый человек, у вас близкие отношения там с родителями, с мамой, вы можете там поцеловать ее, обнять, там как-то какие-то слова сказать ей? Или уже нет? Не то, что уже нет, а вот честно сказать, редко такое было. Очень редко. Может быть. Не знаю, откуда у меня такое. Это вот у меня родная сестра там, ой, мама, там туда-сюда, там все, там ты такая хорошенькая, там папочка, там все. А во мне этого вообще нет. Как я так вырос, вообще не знаю. Ну, не то, Но что... я благодарен родителям очень. Как бы, За что там, благодарны? За воспитание. Потому что папа как-то сказал один раз хорошую фразу: скромность украшает. И она вот осела у меня в голове, как бы, и я вот, про меня все говорят: скромный, скромный, что ты такой скромный, что ты скромничаешь, как бы. Я говорю: да я не знаю, ну. А мама, она старалась сделать так, чтобы я начал нормально говорить. Потому что говорили тогда то, что если вы ребенком не будете заниматься, он у вас вообще говорить не будет. Спасибо маме за то, что я в принципе сейчас говорю хорошо, и меня в принципе понимают. Потому что... Это благодаря маме? Да. Ну вот я приходил домой, там, со школы, между школой и тренировкой она там: давай повторяй за мной, как бы, и повторяем, там, учим слова, там, ну, как логопед, то же самое. Вот. А папа именно настойчивости, как бы, это, хочешь, иди, добейся, ну, делай это, как бы. Ну, и моим личным зрителем был тогда. Кто ваш тренер, Виталик? Дмитрий Валерьевич. Фамилия? Перепелица. Вы давно вместе? В 2008 я первый раз к нему приехал на сбор на 2 недели. До зональных соревнований мы с ним познакомились. А вот 14 лет уже? 14. Нет, 2010-го. А, 2000. Основательно я к нему перешел. Он близкий вам человек по духу? Да. Ну, отец родной не скажете? Нет. Нет. Воюете. Да, он очень такой разносторонний, многогранный человек, как бы интересный. Да потому что я бываю на сборах, а с кем поговорить? Я говорю: Дмитрий Валерьевич, пойдемте поговорим, как бы, там, посидим, что-нибудь поделаем, там, не знаю, по городу погуляем. Как бы. Вот, и поэтому он часто выручает. Бывает, он видит то, что я какой-то загруженный или уставший, там, все равно домой хочется. Ну все, давай, заканчивай тренировку, пойдем погуляем там по лесу, там, воздухом подышим. За что вы ему благодарны? Вот хочется сказать за все, а когда вот эта мысль приходит, и за работу надо мной, и то, что он мне сколько раз говорил: да ты не глухой, ты нормальный, что ты себе это, потом и за вот это вот задание, которое он придумал, именно под себя придумал, потом за подход ко мне, за отношение ко мне, опять же, за ту работу, потом, ну, это можно много говорить. Просто такое ощущение, как будто вот, ну, судьба свела двоих вот как нужно. Не тех вот, а там свела и один отошел, как бы, а вот постоянно бок о бок идем. Ну да, у нас были не конфликты, а такие серьезные разговоры. Я говорю: зачем? Ну, я не хочу это делать. Вы могли за какие-то вещи друг у друга попросить прощения? Вы можете ему сказать, что простите, я был неправ, вот вообще? Я всегда так делаю. А он иногда может? Он же тоже не всегда прав. Он же не Бог. Ну да. Может сказать: Виталик, тут я не прав был. Ну, конечно, как бы, потому что я понимаю, что он единственный человек из моего окружения, единственный тренер. Если вот, ну, не он, то никто. То я никому не пойду. Виталий, ну, век спортсмена короткий, увы. Вам 30 лет, ну сколько еще? Ну, несколько лет, я думаю, вы сможете. А дальше что? Задавали себе этот вопрос? Задаете? Да меня хотят тренером поставить, а я не хочу. Не хотите? Да не это... ваша история? Ну, тяжелая работа. Нет, это можно попробовать. Я уже сколько лет, 8, наверное, задумываюсь над тем, чем мне после спорта заниматься. Ну, пока еще не нашли ответа, чем заниматься. Да, пока не нашел, как бы. Мне интересна фотография, но это чисто просто для себя, как бы. Вы фотографируете? Любительское такое, как бы. Но у меня папин фотоаппарат «Зенит».
чтобы пленочку фотобрать. Такой? На пленочку? Да. И пленку подобрать, как бы, и такие интересные изображения получается. Ну, так, скромничаю, как бы. У вас есть друг настоящий, в полном смысле этого слова, или нет? Груз? Друг. Друг? 2. Вот прям настоящие. И вы можете с ними... Да, даже не 2, даже больше. Потому что, извините, перебью. Потому что я много представлял таких тяжелых ситуаций, когда вот, ну, не дай бог, что-то произойдет со мной. То вот одного подумал, точно придет на помощь, второй, третий, четвертый, пятый. Но вот именно один, прям вот самый такой... Но с кем-то вы можете поделиться очень интимными вещами, своими переживаниями, эмоциями, или нет, это все в себе? Ну, вот, честно сказать, именно интимными вещами нет, я не могу, это я все в себе держу, а эмоции могу. Поделиться. Переживания, вот это все, как бы, да. У меня все друзья спортсмены, мы все друг друга понимаем, как бы. У меня друг, он чемпион России по боксу, был когда-то. Остальные ребята все пловцы. Один живет в Якутске, пловец, как бы, это мастер спорта международного класса по плаванию, как бы, чемпионат России тоже выиграл. Вы счастливы сегодня по своим ощущениям? Да, очень. А из чего ваше счастье соткано? Да, хочется обычно сказать, как и все говорят, типа здоровья родных и близких, но я скажу то, что у меня все родные и близкие, они улыбаются, потому что улыбка это же хорошо. Но я такой человек, я смотрю всегда на эмоции. Если человек улыбается, и глаза улыбаются, значит, все вот как надо у него, как бы. А не натянутая улыбка на лице, а глаза какие-то грустные. Это все равно не то. Вот. Черта характера, которая вам мешает жить, есть? Неуверенность. А помогает? Упертость. Упертость. Блиц вопросы. Заканчиваем разговор. Любимый цвет? Зеленый, скорее всего. Любимое время года? Лето. Назовите 3 людей в плавании, которые для вас авторитеты, боги вообще. Вот. Ну, понятное дело, это Майкл Фелпс, как бы, икона плавания, но это он первый. Второй, это Илья Тришкин с моей сборной, потому что он одно время показал просто невероятный результат. И он сейчас с нами до сих пор, он старше меня на 3 года. А третий, это парень недавно появился, буквально 3 или 4 месяца назад засветился, Давид Попович. Вот, юниор, как бы, я просто восхищаюсь. Он просто переворачивает плавание с ног на голову полностью, как бы. Вся вот техника, работа, мышечная составляющая, все полностью перевернул, как бы. Мясо или рыба? Рыба. Кот или собака? Кот. А нет, собака. А хотя у меня дома кошка. Дома кошка. Во сколько лет вы первый раз поцеловались? 7. Вот так. Самое сексуальное место у девушки? Попа. В чем сила? В правде. Правде? Как и всегда. Правильно сказал Бодров, в правде сила. Ваша самая дорогая покупка? Ну, пока что квартира. И последний вопрос. А чего вам хочется от этой единственной жизни? Да быть счастливым. Да я и так счастлив. Просто продолжить в этот момент быть счастливым. И все. И все будет хорошо. Спасибо. Вот, спасибо. Вы сегодня были искренни. Как всегда говорю, о нашей камере рентген. Они все видят. Спасибо за искренность. Вам спасибо за встречу. Спасибо. Это был Виталий Оботин. Мы говорили о самом главном и интересном. О человеческой жизни. Всем добра и здоровья. Берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.